Ладно, еще заново. Давай. Эй! Так, мы играем в зомби. Продолжим. Обычная игра. Нормальный. Слушай. Алхимия богатства обрушит новую Неплохо. чуму на человека. Смертная пелена покроет землю. Не пропускать, наверное, не будем, чтобы вы поняли хотя бы. Ее власти. Ибо Бог не простит тех, кто не внимал ему. Грядет конец, когда черные ангелы уничтожат мир, предавший Создателя. Творение начнется заново. Ну, игра-то сама хорошая, серьезно. Я уже пытался, чуть-чуть поиграл. Самое приятное, то, что тут русская озвучка есть. Вот это самое хорошее. То, что я читаю. Чтобы, бля, не читать там, что пишут на субтитрах. Сюда! Иди на станцию! Да, ты! Я тебя вижу. Иди на мой голос. В туннель! Хорош глазеть! Быстрее! Ну же, беги! Так, ну, по-моему, надо убежать от зомби. Если так понимаю. Ложись, мразь. Кто бежать-то, блин, вообще ничего не указано. Да, бля. Уи. Ну. А, у меня еще фонарика нету, бля. Ну, серьезно. Вставай, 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 вставай. Давай, осталось совсем чуть-чуть. А вот все, фонарик есть, хорошо, хорошо. Фонарем пользуйся осторожно. Свет пробегает зараженно. Да и батарейки нужно экономить. А, во, да. Я чуть не понял. Так, тут, по-моему, зараженная, да? Так. Уходим. Holy shit. Давай, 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 давай. Yeah. Ну, красиво, красиво. Серьезно. Так, загрузка. Странная. Что-то долго, очень долго. Ну. Ура. Не бойся, это обычный гад. Не страшнее реально. Да, естественно, обычный кошмар, ну, конечно, да. Вовремя мы встретились. Я живой. Я приветствую тебя в убежище. Знаешь почему? Я умею выживать. Верь или не верь, но я давно знал, что все случится именно так. Верно, не верю. Я не верю. Мое детище. Назвал его планшет жизни. Там тебе и радар, и рация. Так что я за тобой пригляжу. Не помешай. Но сначала свет. В сортире есть генератор.
Видишь зеленый огонек на радаре? Да, конечно же. вижу. Едовный нет. Теперь ты видишь, что делаешь. Возвращайся и посмотри на мониторы. Окей, сейчас. Видишь? Последний мой подопечный. Какой? Вышел без планшета. И что в итоге? И вот еще. МОР. Мешок оперативного реагирования, типа. Полезная штука. Блядь, какой мешок? Ты о чем? Тут уже реально нечестно. Он про какой-то мешок болтает. Сол, тут что-то открыть есть. Ай. Ну. Да нет, какой-то бред. Что за мешок? Необходимо пропуск. А, пропуск искать. Сейчас. Посмотрим. Тут, по-моему, нельзя. Стой. Стоп. А, во. Так. Тут, по-моему, зомби, так понимаю, да? Так. В смысле? А куда идти? Вот отсюда как-то что-то надо что-то делать. Пора испытать твой новый радар. Как именно? Не привередничай. Бери уже биту. Блин, а где бита? Где? Так, это я поднял. Угу. Считай это негласным договором всех выпусков. Если тебя укусит, то ж не будешь просить такой помощи. Блин, мы можем меня ударить уже. Понятно. А, вот так же бить, серьезно. Начало положено. Противно, но необходимо. А теперь загляни в МОР. Там вроде должны быть пистолеты и патроны. Без них никуда. Так, мои ресурсы, ну, понял. Молодцом. Хочешь выжить? Соблюдай здесь чистоту. Ух ты, красиво. Чистоту в смысле? 20 Да, часов без чтобы сна, меня, и блин, твой там котелок укусили. перестанет варить. Чтобы Не крови забывай было. про сон. Вы видите, что с картой происходит? Она какая-то багованная. Или мне туда надо идти, указывает просто так. Ну или это реально баг. Бля. Что за странность? Возвращайся в главный зал и погляди на мониторы. Ага. Главный зал это где? Стоп, главный зал, где это? Наверное, сейчас 1,5 часа будем искать этот главный еще зал. Давай. Что там у тебя в кармашке? О, там Джейк. Привет, Джейк. Бесит то, что в лайфе может сразу же. Ну, нет. Как бы сказать. Микрофон сам просто включенный, а нельзя его просто выключить на кнопку нажав. Это бесит в этой программе. Так все остальное хорошо. Блин. Я серьезно буду, по-моему, несколько часов потом пускать это. Ой. Блин, серьезно так можно было сделать. Не, теперь пропуск. Они подключены к камерам ВТС по А, всему не, ну Лондону. хотя нет, не надо. Это в супермаркете рядом с тобой. Но глаз много не бывает. Есть еще камеры. Я научу тебя их перехватывать.
Ну, ты мне скажи, где Все пропуск думают, взять. ВТС надежный, раз подключены к штабу полиции. Но это не так. Я служил в связи. Могу тебе много рассказать об их системе безопасности. Камеры сами не починятся. Пора высунуть нос из норы и пройтись по магазинам. А, окей, сейчас идем. Пойдем туда. Так. Алло, тут кто-нибудь есть? Нету. Сейчас посмотрим. Это же типа магазина или что? Ну да, туда тут, по-моему, не знаю. Это, ну, люди, которые, блин, за ключами сидят. Помню, как их назвать. Опа, во. Пару всех со ставнями я разберусь. О, что-то предлагал. Так. Черт, у тебя гости. Гляди на радар. Бля, ну можем мне как-нибудь сесть, не? Пожалуйста. Так, камера же надо установить, то что... Я не знаю, это примерно тут. Ну, шла, типа... Выйти, я вышел. Так, доски. Так, а где это? Он что-то фризит, я не понимаю, почему. Серьезно, без понятия. Так, где магазин-то? Алло, дети. Сказали про магазин, но магазин я не вижу. Просто. Конечно, зомби сейчас будут бегать с чем-нибудь. Блин. Блин, я испугался. Без пропуска ты не выйдешь. Должна же на станции быть хоть одна. Включи сканер планшета, осмотри область. На периметре пока проблем нет. Пока. В смысле, тут ты пошел? А тут ты никак не попасть. Сука, через это. Все так, обыщем. Нету. В смысле, тут залезть было? А, вот, перелезть, вот. Так, стоп. Окей, я понял. Так. Ну, дверь закрою, чтобы там не шумел. Все, обыщем. Вот так. Че вот так-то? Самое главное то, что он, блин, ничего не сделал. Я, блин, все это провернул. Ну, он говорит вот так. Ну, блин. А, ты ишь. Нет. Иди отсюда. Иди отсюда. Иди отсюда. Иди отсюда. Блин, сколько крови. Он того мужика убил, там не было ни одной крови на моих ногах. Хотя ноги же не видно. Да куда что делать теперь, Скажи, блин. Скажите мне. Бля, я буду угорать, если он сейчас на меня бежит. Ау, блин, я испугался. Такой внезапно появился еще. Такая, о, привет!
Знакомься. Я когда-то... Я дверь не возил закрыл. с типами. Звали себя Вурм и Ди. Помогал им укреплять места вроде этого. Мы-то знали, что нас ждет. Знали. Знали. Так. Ну, я не знаю. Все прикольно, конечно, но... Много лет задается. Шон Ди предсказал и чуму, и великий лондонский пожар, который ее остановил. Он видел, что творилось Блин, туда, даже я искал думаю, он лекарства, подлагнул, что оказывается, нацелил. нифига. Но все это сказки. Ты же понимаешь, что лекарства нет. Это просто, типа, я не нажал на кнопку. Ну, чуть подлагнуло. Ё-моё. Что за бред происходит? О, боже. Что-то фризит, блин. Сканируй дверь планшетом, и я ее открою. Объясняю. Это я зада. Для безопасности. Все. Можешь входить и выходить. А, во, все. Там просто помещения, по-моему, какие-то текстурки были. Блин, антипереходка. Что за Сканируй бред? каждый распределительный блок, Почему фризит? чтобы я их взламывал и включал камеры. Наверное, вам не будет видно, но прям это так фризит. Что в смысле сканируй? Что сканируй? Что сканируй? Да, я понял, тут что туда надо идти. Блин, может настройки поменять, серьезно? Там... Кстати, это был распределительный щит. Ты ведь представляешь, что это? Гнездо для камеры. Ай, блин, на В нажимаю. Использовать С4. Требуется С4. Световые гранаты могут пригодиться. Яркий свет их отвлекает. Ну, потом, ну, серьезно, сори. Не знаю, почему лагает. Но особенно фризит не лагает. Опа-на. А это уже я вот в дате научился, что это плохо. Бля. Так. Входа нет? Что это? Ладно, врубаем камеры, потом что-нибудь сообразим. Какие камеры? Блин, тут вообще, по-моему, все можно обыскать. То, что даже, блин, ничего, ну, даже, не знаю. То, что вообще ничего не нужно. Тоже его обыскать. Да, бля. Ничего прям нет тут. А, типа для того, чтобы, бля, не убивать никого. Не понял. Ну, необходим пропуск до сих пор. Сейчас подожду. В смысле? Коня первый. Класс супермаркета. Чё там супермаркет? Ты чё? Так, камеры там он сказал. Камеры.
Сказал. Так что давайте. Да прям что-то нет. Что тут нету, бля. Он, по-моему, надолго серьезно такая затянется. Хорошо. Карта обновилась. Без хорошей карты тебе тут сразу конец. Вот так. Тут рядом люк. Это самый быстрый путь в убежище. Порой отступление — лучшая стратегия. Люк. Нафига ли себя, блин, играть начал уже? Отлично, боец. Пойти коротким путем. Закрыть, закрыть. В смысле? Короче, я так понимаю, то, что у нас ничего не будет хорошего. А теперь можно? Понятно. Во. Ну, типа коротким путем нельзя. Ясно. Триангулирую. Ищи в супермаркете. Только осторожней там. Какой супермаркет? Мы вообще на улице идем. Пользуйся радаром, не ленись. Уже всё. Хочешь знать, что за дрянь рыщет вокруг? Сканируй местность. Да, ну я пойду-то наверх. Ну-ка. Блин. А, так мне, серьезно. Блин, я так хорошо стреляю. Они должны спалить. Мы беспалевно сработали. Давай, давай, давай. Опа, опа, опа. Так, опять ничего нету, как обычно у нас. Тоже ничего нет. И у тебя тоже ничего нет. Ну ладно. Так. В смысле? Он сказал мне, типа, что ты можешь не ожидать. Так что давай. Черт, он подключен к сигналке. А ну внутрь, пока не набежали чумные со всей округи. Да, внутрь-то. Ты мне вообще ничего не сказал. Какой внутрь, блин? А, я, по-моему, понял. Бля, ну! Беги, беги, беги. Форест, ран. Легко. Все чуть тяжело было. Бля, ну чё за фризики? Похоже, бедолаги примчались на сигнал тревоги. Ну, теперь у них проблемы посерьезнее. Какие именно проблемы? Пум-пум-пум-пум-пум. Бля, стоп. В смысле? Так, подожди, да, подхилюсь. Да блин, ну серьезно. Так нельзя. Блин, не пугай. Заграждение, чтобы их. Ищи молоток. Без него часть двери не открыть. Так. А пока будешь там, грабь. Все, что не привинчено, твое. Хорошие условия.
Сейчас смотрим вот эту херню. Бля, такие лаги тут серьезно. Бля, я думал, жирный будет. Да змеи. Жертва. Жертвы точнее. Ну. Бля, на чем тут нету, да? Опа. Ну ладно, если что, будем знать теперь. Так, окей. Так, воды есть. О, боже мой, фризы. Фризы да фризы, я офигею. Вот комп не худший. Так. Так. Теперь мы сразу возьмем. Чтобы не мучиться, не сканировать. Хотя, что с тобой? В смысле, дальше? А туда же? Прям сейчас я наиграю серьезно с дверью. Попаду в какой-то в толчок просто. Не плавать. Куда? Куда идти ты? Не знаю, я сюда пойду. Чтобы искать, чтобы ничего не найти. Ну, логично. Не серьезно. Хватит ныть. Что? Ну так, окей, ладно, я открыл ее еще дальше. Понятно. Блядь, какой-то. Ну, я думаю, то, что мы пройдем, ну, до конца чуть-чуть попозже, или что? Ну, ладно, давай тогда попозже уж. Сори, пацаны. Пока.